разговаривает, но тем не менее мы не можем выбрать и купить себе маму на свой вкус. Мы должны быть довольны той мамой, которую имеем, и искать ее довольство, а иначе Аллах разгневается на нас. Этот юноша был именно из такого типа людей. Эта мысль не выходила у него из головы. За что он так ее ненавидел? За то, что у его мамы был только один глаз. Она потеряла второй глаз. Ее внешний вид раздражал его. Когда ее сын встречался с друзьями, он не хотел, чтобы его мама стояла рядом. Однажды мама пришла забрать его со школы. Сын закричал на мать: «Что принесло тебя сюда? Не приходи сюда больше! Не обращайтесь с ней грубо, как этот парень, и Аллах не простит вам этого. Как вы можете так обращаться с матерью?» Со временем он стал еще хуже относиться к ней. Но, несмотря на это, его мать была очень и очень добра к сыну. Его отца не было в живых, и поэтому не было человека, который мог бы поставить на место этого юношу. Его ненависть к матери дошла до такого предела, что он уже не хотел ее видеть. В день окончания школы парень принял решение уехать в Европу и оставить маму одну. Он решил продолжить учебу за границей и остаться там навсегда. Его мать плакала и умоляла его остаться, но он хотел быть подальше от нее. Но как он посмел уехать, чтобы избавиться от матери? Как Аллах благословит твою жизнь после этого? Парень уехал и оставил свою мать одну в Египте. Он пропал на много месяцев и ни разу ей не позвонил. Но его мать все равно любила его. Как прекрасны наши мамы. Она стала искать его и расспрашивать о нем у друзей. И она даже не смогла узнать новости про сына. Ей сообщили: твой сын нашел работу, женился, и у него есть уже дети. Она удивилась: а я даже ничего об этом не знаю. Женщина решила накопить денег и навестить сына. Она узнала его адрес и полетела к нему. Она пришла к его дому и постучалась в дверь. Дверь открыла молодая женщина другой национальности. Это была его жена. «Кто вы?» «Я его мать». Молодая женщина впустила ее в дом. Когда она вошла, то увидела своего сына. Увидев свою маму, лицо сына покраснело от ярости и покрылось потом. Он ничуть не изменился. Его характер и отношение к матери было тише, и все это только из-за ее глаза. Он относился к ней очень и очень плохо. Так продолжалось 3 дня, пока его матери окончательно стало стыдно перед невесткой. Она решила улететь обратно домой. Она вернулась домой в свою страну, прошло много дней, но ее сын так и не связался с ней. Прошли годы. Его собственные дети подросли, и он начал испытывать отцовские чувства. Он начал понимать, что значит быть отцом. Он начал вспоминать и сожалеть о том, как плохо обращался с матерью. Но было уже поздно, слишком поздно. Он решил полететь в Египет, в родительский дом, и проведать маму. Когда он подошел к дому, соседи сказали, что его мать переехала в другое место. Тогда он поехал искать ее в другом месте. Он не нашел свою маму. А соседи сказали ему: «Да, здесь жила твоя мама, но она умерла. Перед смертью она оставила нам письмо и просила передать его тебе». Мужчина открыл письмо и стал читать. «Мне больно из-за того, что ты оставил меня все эти годы. Но несмотря ни на что, ты мой сын, и я люблю тебя. Напоследок я хочу сказать тебе одну вещь. Я потеряла свой глаз, потому что, когда ты был младенцем, с тобой произошел несчастный случай, из-за которого ты потерял один глаз. Кто-то должен был дать тебе глаз. Поэтому я стала твоим донором и отдала тебе свой здоровый глаз. А мне было достаточно и одного глаза, чтобы видеть тебя. С любовью, твоя мама». Мне интересно, с каким чувством жил этот мужчина всю оставшуюся жизнь. Мальчики и девочки, я обращаюсь ко всем взрослым людям. Вам следует целовать руки вашим матерям, сидеть возле ее ног. Рай находится под ногами матерей. Сразу после того, как закончится эта серия, бегите к вашей матери и скажите, как сильно вы ее любите. Сотрите слезы с лица вашей мамы, и тогда улыбка надежды навсегда сотрет и ваши слезы. Всего доброго. Ассаляму алейкум.